мы начали снимать это видео, но по каким-то таким причинам у нас пропал звук. Но в начале видео мы хотим рассказать о том, как мы хотим сделать декоративный камин своими руками. Все, что нужно, у нас для этого есть. И как бы я вот показываю своими манипуляциями, что вот оно у нас там лежит где-то. Как бы мы к этому уже подготовились, как бы на начальной стадии. Все, как говорится, составляющие для этого у нас есть. Ну, как бы вот видно на видео, что я показываю в ту сторону и рассказываю о том, что у нас все есть. Просто звук пропал, и без начала этого ролика не будет остального продолжения. Так что извините и поймите за у понимание. нас вот есть такая ниша типа декоративная. В ней осталось два отсека. Вот, один отсек мы хотим сделать здесь камин. Ну, здесь вот есть уже маленький макетик. Маленький макетик. Арочки. А рядышком здесь будет типа дровница. Что мы сделали? Это пеноплекс. Соответственно, здесь мы это все задекорируем вот такими кирпичиками. Это сделано из пеноплекса, потом они закрасятся. Вот такие вот кирпичики. Это мягкая такая пупырчатая бумага. Ну, не бумага, а пленка, как она там. Для там подложки на полы под ламинат. Вот, мы ее нарезали на кирпичики, потом ее задекорируем. А это кирпичики на обрамление самого камина, лицевой части. Это вот пеноплекс, 30-ка, распиленный напополам. Ну вот как бы он имитирует сам кирпич, типа такой фактурный и неровный. Потом закрасится, и все будет видно четко. В общем, вкратце мы, в принципе, рассказали, что мы хотим сделать. В общем, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и ждите продолжения следующего видео. Всем пока-пока! Маши, пока-пока!